Всем привет! Приветствую вас на своем канале. Приготовил, 8 дней был в отпуске в Турции. Вот вернулись и сегодня решил сразу же приготовить суп по такому австрийскому рецепту. Это суп в хлебе, не с хлебом, а в хлебе. И суп у нас будет чесночный. Поэтому я сейчас сразу начну готовить тесто. Весь рецепт, все, что нужно, будет стоять ниже этого видео. Добавил в сосуд 20 грамм дрожжей, добавляю 350 грамм миллилитров такой комнатной температуры водичку и разбавляем дрожжи в этой воде. Затем я беру муку, я взял опять же муку из полбы. Проба 630. У кого какая мука, берите ту, которая у вас под рукой. Теперь в муку я добавляю тмин 2 грамма, здесь же 2 грамма сахара и 2 грамма соли. То есть, это все по одной чайной ложечке. Добавляю и все вместе перемешиваю. Все, дрожжи, когда у нас растворились в воде, добавляем муку. Теперь это все замешиваю. У кого, естественно, есть машина, которая тесто делает, можете воспользоваться ей. Так, я помял тесто примерно около 2-3 минут. Теперь я ему даю отдохнуть. Он у меня будет лежать в этой тарелочке и отдыхать. И я его еще накрою целлофаном. Учитывайте то, что суп он готовится довольно-таки быстро, поэтому хлеб ему нужно сейчас полчаса, потом я сформирую 2 хлеба, еще он постоит у меня примерно полчаса, и потом отправится в духовку. То есть для хлеба надо где-то около 1,5 часа, поэтому суп вы можете готовить позже. Я его сготовлю, естественно, сейчас, потом просто подогрею. Я взял 13 зубчиков чеснока, вы можете взять также 15. Поставил кастрюлю вот сейчас, буду ее подогревать и добавлять сюда сливочное масло 20 грамм. Мы его растапливаем и добавляем сюда чеснок, его нужно немножко обжарить. Пережаривается он недолго. Потом, что понадобится в недалеком будущем, это овощной бульон. Это в недалеком будущем, это совсем прям скоро. И 1 литр воды. Пока чеснок у меня обжаривается, я побежал за ложкой. Только вчера вернулись с Турции. Супруга у меня сегодня отдыхает. Прям расслабляется. Знаете, я думаю, я туда добавлю воды, так как это сливочное масло, оно брызгаться в принципе не должно. Это вот по моему мнению, я посмотрю. И туда уже добавлю по вкусу овощной бульон. Потом, естественно, соль, перец, тоже все нужно пробовать будет. Сейчас еще непонятно, как это все будет. Но здесь видно, да, что какой-то чесночок, он уже меняет цвет. Я думаю, этого достаточно, поэтому добавляю воды. Нет, брызгаться он не брызгался. Но в любом случае я добавлю сейчас 1,5 ложечки овощного бульона. Столовой ложки. Пускай он не закипит. А я сейчас принесу еще кое-что, что сюда нужно добавить. А именно это сливки. 200 миллилитров. По процентам 30% жирности. Но это потом, когда он закипит. И еще принесу кое-что, что я совсем забыл. Картошка. 4 штучки. Нарезаем мелко, чтобы она быстро разварилась. Уже не буду это делать на доске. Просто нарежу сюда так. Сейчас шлепнулось бы, я бы опять приготовил бы, вот теперь он точно может вариться. Варю ровно столько, чтобы картошка сварилась. Потом попробую. Затем, как картошка приготовилась, мне нужно это снять с плиты и сделать пюре. Соль, перец добавляем по вкусу.
И добавляем сливки. Когда сливки добавили, ставим на плиту и даем закипеть. Ну, то есть, когда у вас суп закипел, все по вкусу сошлось, так как вам нравится, суп готов. Оставляете в сторону и ждем, когда уже хлеб сготовится, остынет. И дальше будем смотреть, что получится. Итак, прошло полчаса, как вы видите, тесто поднялось. Теперь я его вытаскиваю. Делаем 2 равных кусочка. Теперь я беру такой вот поднос с пергаментной бумагой, выкладываю хлебушек сюда. На таком довольно-таки хорошем расстоянии. И даю ему еще здесь отдохнуть примерно полчасика, минут 20. Итак, сейчас у меня хлеб постоял еще полчаса. Вот так вот он выглядит. И я его сейчас отправляю в духовку в подогретую 250 градусов сверху снизу. Причем я поставил еще чашечку с водой, чтобы в духовке был пар, для того, чтобы хлеб внизу не рвало. Посмотрим, потому что очень часто возникает такая проблема, что хлеб внизу рвет. Посмотрим, как получится в этот раз. В общем, хлеб готов, мы дали остыть. Выглядит вот так вот. Довольно-таки хорошо получился. Ну, 2 булочки, да? 2 булочки, конечно. Мы сейчас одну просто используем. Здесь снимается шапочка. Он такой хрустящий. Угу. Теперь вот этот мякуш, его надо убирать вот сюда. Мы наливаем супчик. Угу. Теперь берем немножко петрушечки. Так вот. Буду пробовать. В чем юмор? Я думаю, юмор в том, что когда вы будете есть, что-то от хлеба будет, да, вот видите, от хлеба сразу что-то прям попадает сюда. Шедевр. Это очень вкусно. В общем, да, действительно, да, вот постоянно хлеб прям. Солнце, пойдем есть, приятного аппетита. Пойдем, пока не остыл.